Лена, я поздравляю тебя, вообще поздравляю с этим прекрасным событием, с этим счастливым для тебя годом. И вообще, мне кажется, что у тебя будет еще огромное количество новых замечательных песен красивых. И теперь они будут светлые такие, как голуби. Белые. Вот песенка примерно об этом, мне кажется. Под самою крышей мансарды, как голуби с голубкой живут. Супруги от первого брака, которые аиста ждут, а он к ним исправно летает, когда прибывает вода. Их дети на крышах играют, к ним редко приходит беда. Она занимается стиркой у знатных господ со двора, а мужу ее трубочисту опять пообедать пора. Развесив белье над дорогой и нечестивым флаконом, но на 10 персон накрывает и ставит для мужа вино, а милую привычку имеет домой через печку ходить. И эта голубку пугает, боится чертенка родить. К ним рано приходят рассветы, к ним поздно приходят закаты. Их дети неплохо одеты, и даже обут каждый пятый. Над ними огромное небо, там птицы не вьют свои гнезда. Пока там никто еще не был, пока там играют лишь звезды.